Может их остановить? Такое часто случается. Лучше не вмешиваться. Да и... Весело же. Миражана! Мои труселя! Леди, не будете ли любезны одолжить ваши труселя? Пошел нах! Вас потревожили эти грубые мужеланы? За мужчину, говорят, кулаки! Сгинь, кому сказал! Ага. Как тебе это, Розенган? Тебе идет? Заткнись, шикомару сраный. Банкай! А его зовут Кураса... Локи. Грей, может быть, прекратишь его разрисовывать в Наруто? Какой еще Наруто? Да это же вылитый Наруто в режиме... Макач, я тоже хочу дать табаё! Че у тебя с башкой, чувак? У самого дурацкий грипп из головы вылез. Быдло! Ржать ебать вздумал, а? А ты ведешь себя, блин, как последняя проститутка. Так заклинатели духов не нарушают своих обещаний? Какие крутые! Ты меня наебал! Овен, телец! Задержите их, будьте так добры! Да, конечно! Молюсь, отлично открывается вид! Вот ты гадюан! Заклятие воздуха, пердёшь судьбы! Задыхаюсь! Мои глаза, мои уши! Я запустил к вам самый отборный пердёж. За Агнией охотятся! Твоя привычка раздеваться, заразно, что ли? Спасибо за подражание. Кстати говоря, с шарфом на голое тело ты похож на пидорца. Чья б корова мычала? Люси, дай шмотки погонять. Тут при чем? Садюга! Почему бы мне не обратить тебя в уголек? Огненный колпак! За мужчину должен говорить его кулак. И этот тоже в драку. Заткнись, скотина. Уже вынес. Люська, зашла в гости? Фига у тебя книг. И все читала? Ага, я избавилась больше, чем от половины. Я иногда забираю лишние книги. Прикинь-ка же, Сельзи нравятся малость порнушные книжки. Ладно, идем дальше. Леви! Шли нах! Вот дают! А на кой бухаете? Хозяйка, какого тут? А ну молчать, Грей! Лучше тащи свою жопу сюда, выпей и достань еще пойло! Живо тащи бухло, сука! Да иди ты знаешь куда! А ну-ка давай галопом блевать, а то ты уже порядком накидался. Не, я еще нормаль. Блин, почему и я должна копаться в архиве? Не буянь, а то навернешься. Кстати, у тебя труселя видно. Кто вам разрешил шататься? Сидеть! Уже сидим! Смирно! Уже смирнее некуда. Давай устроим старые добрые клубные танцульки по крабульке. Нет, если хвататься за старье, то не продвинешься. Мой же танец обращен в будущее. Ледяной паркет. Ты заморозил пол в каток, кроботок? Краби?
Слушай, а при чем тут звезды на льду? Просто пересмотрел Первого канала. А еще там Димка Нагиев. Наца. Грей. Среди лесной чащи довелось встретиться дьяволам и феям. Пидорас? Да. Сие есть наш боевой рубеж. Да чё это с ним? А чё, не видно, что он полный пидор? Что бы нам ни говорили, если провести расследование, наверняка найдется иной способ снять проклятие. Лодка в щепки, а потом весь день топали, я устал. Ты чё раздеваешься? Лады, тогда завтра устроим экспедицию по острову. А теперь спать, ага. Думать будем завтра. Пожалуй, а то мне тоже спать охота. Ну и как мне спать между животным и извращенцем? С ним будут проблемы. Раздавлю! Размечтался! Его пламя поднимает землю. Невозможно. Хвост феи не прижать. Хвост феи. Вспомнил. Хвост феи. Тебе нас не прижать. Черная дыра! Ого-гош! Доска. Громадина! Как из бумаги и цветов можно сделать костюм? Ну, например... Шлинах! Давай смахнемся, Хэппи! Какой ужас, Нацу Грей окончательный... Может, косметику везут? Извиняйте, но везут нас! Перестань, красавчик! Банда гомосеков! Принцесса, ваша из-под нее видно! А твое? Ох, мать! Я не поведусь на эту игрушечную кошку для секса! Постой! Ну что, не ждали, а? А вот и мы! Привет! Рады видеть! Эх, ну ты снова, Джок! Харагион-то! За что? Так те сведения о Саламандре были фуфлом? Накажите меня, господин Грей! Бейте, как только можете! Мне такое не нравится! А мне нравится! Эй, ты чё? Я ведь мужик! Кстати, тебя ведь выгнали! Это пицца! Заглохни, старик! Итак, признавайтесь, где у вас болит? Снять вам жар? Или сразу клизму поставить? Не, ну вы только посмотрите! Глупость какая! Не влезайте вне очереди! Вставайте в конец, придурки! И что дальше, шакальчик? Подорви нахрен ее здоровенные торпеды!
пошли вы нахуй! Взбесилась! Ну уж простите, но я прилягу. Это ж нечестно, не по-товарищески. Наца, а тебе нельзя, баиньки. А ну не спать! Мы присосались, присосались! Да не везде. Эротишненько. Покажись, Нацо! Я испытаю на тебе новый прием! Люси задолбала уже кусок говна! Совсем охерела, что ли? Я настраиваю сложное оборудование, Крушила! Тогда не тормози!